Алексей Сергеевич, подведите итоги прошедшего матча, пожалуйста. Ну, безобразная по качеству игра, хорошо, что ее выиграли. Единственное, сегодня, я говорю, то, что порадовало, это итоговый счет. Больше у меня, не знаю, положительных моментов от сегодняшней игры вообще никаких не могу найти для себя. Поэтому, как мы подготовились к этой игре, будем делать определенные выводы и готовиться к дальнейшим матчам. Спасибо.